Саляму ассаляму Саляму ассаляму Законы простые Йоу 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 ставим Поставим телефон на зарядку. Так, зарубим отвечать на комментосы. И, им эти витамины, как зайцу стоп сигнал. Они, но они как бы этого не понимают. УС, of course. УС, yes, of course. О, oh, Йоу, три человека уже на канале. Дима не змінюється етикету 0. Yes оф course. Так а розпаковку зробити на столі не можна. Потрібно її робити на, на ліжку. лишку Так. Да. Роспаковка тільки на лишку. Где еще можно купить распаковку? Только на... Э, не му э. Ножна. Кто напишешь? Э, нужно. А молодець. а, молодець, своє життя на показ, це показник. Я бачу чесно молодого хлопця. Шкода, що роки у мене не ті. Мабуть, також щось подібне робив би, молодець. Дякую за підтримку. Мой палец чухається, наверное, к миллиону. Я така погорка, если цей палец чухається, то це к миллиону. Стендов 22, привет. Так, показался Бен, красава. Все, дякую за поддержку. Я уже два дня не отвечал на комменты, тут их, наверное, миллион собралось. А какого возраста твои родители? Маме 43, кома, батьку 51. И этому человеку лет 19-20, мышление на 5 лет. Uh, you are right напишу you you are right он действительно правый наталья привет я живу в томской области коростенского района а цель район будет по-английски дистрикт uh, коростен дистрикт you know Привет, Ильяс. Че Ильяс. Как молодцы, Дякую за поддержку. Дякую. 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 привет Аленочка. привет привет. Так, зачем на стол все подряд вылаживать? Пюре с салатом и селедкой вполне достаточно. Обед, а у него, а у вас всего куча. Зачем так надо? Напишу. Охотовка далеко от вас. Да, наверное, далеко, бы. я не знаю. Где то охотовка, кто его знает. Так, вот так, это смачненькие. сердечки людей. Так, Иисус, Мессия, жил его жизнь за наши грехи. Пойдем, пожалуйста, хату, Ты сама не сможешь сходить Давайте переведем это на переводчик. Мне кажется, это какая куча куча слов. Это какая куча слов. Давайте зараз фото переведем в Google Translate. Иисус Менсия видал свое життя за четыре грехи на Христе. Был и воскрес на третий день примите как Спасителя прощение прощения всех грехов его божественной крови и народитесь снова. Да ну нахуй. Че, правда, че? Да ты гонишь. Hello, brother. Hello, фигаду. I'm from Ethiopia. Нифига себе. I'm from Ukraine. Житомир Риджин. Аленочка. Мне на предыдущий комментарий надо было ответить, да ты пиздив. Извиняй, Аленка. Она, прямо, она вырвалась. Оу, ееее! и да. Ай, как uh, буду отвечаю? Давайте зараза глянем в Google Translate. Uh, i answer the comments that people leave under the video. Uh, what is you are? Uh, you boy or girl? decide for you yourself who i am boy or girl yeah boy here yes boy american boy oh yeah do star boy oh yeah do star boy american boy in my country one boy kill a lion in one uh, get not two get off from here hey, who are you hey? fika do Он хочет, чтобы я вынял в из уха. А ну нахуй. That is the girl material, bro. Uh. Сейчас напишу. You are wrong, bro this no girl material. Uh, what do you know about this? Tell me. Tell me what I know. Что там такие цікаво розглядаєш? Uh, я перевожу деякі слова, перевожу деякі слова, які я хочу сказати, то що я не очень know English. Uh, ну и отвечаю на коменти. Отвечаю на комменты, естественно. Американ бой, we are still boy. це якийсь наш України пише. Ну, типа, вряд ли, там би хто-то так писав. Вася Петренко, привет. В... Вряд ли цей Фікаду <гаду> иностранец. Я можу то написати, що я з Фігостана, але... не совсем правда. <свист> Привет, Ника. Что-то он исчез и фикаду. Все, что и сразу и проил Я напишу, yes, of course. Это, хоть на научусь писать несколько фраз. Yes, of course. Ковальчук, Людмила, все гуд, помаленьку, живем, работаем. Бог ты. Что-то я спать вольму хочу. Китаянка. Ой, приехал сегодня с базара, столько всяких вещей надо было сделать, но нифига не сделалось. Короче, я думал, какие другие язык для изучения выбрать, кроме английского, еще что Я выбрал испанский. Да, у меня вон там много гитар, в чухле тоже еще одна гитара. Я выбрал испанский, да, я вообще не знал. Будемо сьогодні відповідати на коментарі, а потом будемо читати книгу, англійську книгу. Книгу в переводі. І будемо записувати свої перші іспанські слова. Ну, перші іспанські слова я вже вивчив. Буенос ночес! Доброї ночі! Буенос ночес, пацани! Іспанський <laughs> дуже легкий в вивченні, так, це один із найлегших язиків. І це другий по розпространенності в мірі язик. Офіці... Один із офіційних язиків Європи. Тобто це те, то, що, що треба прям. Так. а віровки з середеок не знімаєте так варите. Да. І дякую. Взаліс скільки мені років? Адаик, сколько мне лет? Не знаю. 150? 2? Ну, ну если серьезно, так где-то 7-8. Ай-синг? Ай-ноу? Так. Казалось, ты спишь мне на кошечку. Вы видели мою кошечку? Сейчас я требую английскую, а потом уже еще какой-нибудь. Вона одновременно так навіть ще й проще, по-моєму. 10. ясненько. Ну, я був около цього. Около зерна темної обжарки, тут кава, кава виходить, гірка. Візьміть сорт кафе крема, він легший, але ароматніший, Можна трохи вершків додати. Буде смачніше. В гейзернику варті кава концентрована. На... любителя смачного. Дякую за подсказку. Можно... Ой, что можно, Людмила? Не, нельзя. Нельзя, Людочка, нельзя. Маме респект за такого сына. Дякую. Понял. респект за такого сына, как я. і тебе знак зодіака Я стрілець Де докази Чому не показав Люди, зараз перезапущу транслейшн. Translation, translation, you know. Як буде переходити в слідущу трансляцію? Go to the next broadcast. Да, broadcast. Go to the next broadcast. Broadcast. Go to the next broadcast. Broadcast. Go to the next broadcast. You know. А, ты-телец. Я стрелец. Валейку массалям, Хадича Исмуилова. не понимаю, что я могу помочь. А, вот близнецы, ну сорян, учитель, все люди, погнали в новую трансляцию. Go to the next broadcast. Сейчас, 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 сейчас. I'll wait for you there. I'll wait for you there. You know, come on.